Неизвестный солдат, слышу голос я твой, в майском шелесте листьев березы. Он охрипший, скупой, приглушенный войной, как далекие вешние грозы. За отчизну, за мать! И, конечно, ура! Боевое, последнее слово, что впитала в себя молодая кора с кровью той, что горячая багрова протекла по стволу из виска твоего. Жизни пульс обобрав, без разбора, хочешь жить или нет, для кого, для чего. Ждут ли дети с женой у забора, лебеду ли жуют, или последний кусок на троих серокислого хлеба. Слышу голос я твой, окрик. Ну же, Васек, прикрывай ты Володьку, я Глеба. Ловит многое слух, только в списке имен глуше всех ты свое произносишь. Потому до сих пор с тех далеких времен неизвестен и имени спросишь.